И нам нужно быть утвержденным в этом. Давайте мы откроем Исайя 53 главу. Мы уже читали это местописание. Здесь пророк Исайя пророчески говорит о крестной смерти Иисуса Христа. И я прочитаю 5 стих. Здесь написано об Иисусе, который был распят на кресте. «Но Он, Иисус, изъязлен был за грехи наши, и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились». И ранами Его мы исцелились. И смотрите, Дух Божий говорит, что Отец, Небесный Бог, возложил наше наказание за наши преступления, за наше беззаконие. Он возложил это на Иисуса Христа. На Иисуса Христа. И написано также, это говорит о прощении, так ведь? Это говорит о прощении. Он возложил на Него наши грехи, наше беззаконие, чтобы даровать нам прощение через веру в Иисуса Христа. И также Он говорит, что ранами Его Он был изъязлен, то есть покрыт язвами. То есть Бог возложил на Него болезни всего человечества, всего мира возложил на Него. Я, по-моему, вам свидетельствовал, уже говорил, что по римскому закону, говорила вам, нет? По римскому закону, то есть, если человека бичевали, то значит, было 2 наказания. Его или бичуют и отпускают, или же приговаривают к крестной казни, но не бичуют. Нет смысла бичевать человека, бить его плетью, чтобы потом он умер крестной смертью. Поэтому Пилат, когда он говорил о наказании Иисуса, помните, да? Он говорит, я накажу его и отпущу его. На что религиозные деятели говорят, нет, распни его. Распни его. И Пилат дал указание, и его почему-то и бичевали, били плетью, и потом предали распятию. И вот когда его бичевали и разрывали его тело этими плетьями, то вот Библия говорит, ранами его, в его ранах наше исцеление. Это был Божий промысел. Это был Божий промысел. Поэтому спасение, я бы так сказал, потому что спасение – это дар Божьей благодати. Спасение невозможно заработать, его невозможно купить, его невозможно заслужить. Библия говорит Ефесянам 2:8, «Ибо благодатью вы спасены через веру». И это не от вас, это Божий подарок, это Божий дар. Спасение – это Божий дар. Религия говорит, что ты должен быть хорошим, чтобы прийти к Богу. Но Библия говорит, что Иисус умер за нас, когда мы были грешниками. К Богу не приходят чистенькие, к Богу приходят грязные. Для того, чтобы Он мог очистить, у Него есть сила сделать нас праведными. Не через наши усилия, но через веру в то, что Иисус взял на себя наши грехи. Вы понимаете? Это очень важно, друзья. Это очень важно. Потому что я встречал и продолжаю встречать людей, которые говорят, я сильно грешный, Бог не может меня простить. Я такие грехи сделал, Бог не может. Нет такого греха, который Бог не может простить. Не делайте Бога, Творца неба и земли, несостоятельным и слабым. Он способен простить каждого грешника. Первый
гражданин Царства Божьего был отъявленный убийца и разбойник, который висел на кресте и сказал: «Господи, помяни меня в своем царстве». Иисус сказал: «Сегодня же ты будешь в раю со мной». Вы понимаете? Силы крови Иисуса Христа достаточно, чтобы простить любой грех человека. Все, что нужно человеку, это осознать: Бог, я нуждаюсь в Тебе, я грешник. И прийти к Нему и сказать: Боже, прости меня. Боже, прости меня. И Бог прощает. Но и это, я бы сказал, такой исцеление входит в подарочный пакет Бога. Даже здесь, Исайя 53 глава, 5 стих написано: «Он был изъязвлен за грехи наши, Он был мучим за беззакония наши, наказание мира нашего за наши грехи были на Нем». И туда входит что? Исцеление в Его ранах. Недавно я услышал свидетельство одного миссионера. И он говорит: слушай, мы когда проповедуем туземцам, людям, которые не имеют никакого религиозного прошлого, не посещали никакие церкви, не слушали никаких учений в церкви, знаешь, что происходит? Когда они приходят на покаяние, выходят после проповеди Евангелия, они вместе с прощением грехов получают и исцеление, и освобождение от своих пороков и своих болезней. Понимаете, друзья? У них нету никаких теологических пониманий, хочет ли Бог исцелять или не хочет, они просто приходят. Кого из вас Бог коснулся во время спасения, когда вы принимали Иисуса Христа, и вы были исцелены или освобождены от чего-то, и вы заметили это после того, как вы покаялись? Есть такие люди? Не так много просто. Но это свидетельство. Я помню, когда Бог коснулся меня в начале 90-х просто, и вы знаете мое свидетельство. Я курил, я был просто матершинником очень сильным матершинником. Я просто не мог, чтобы не материться, и я не замечал, да, это был не я, это был тот. Подумайте: Боже мой, пастор, ты что, матерился? Очень сильно матерился. И это было просто помимо меня. Это для связки слов, это просто выходило из меня. После армии я пришел, подхватил это все, и я даже не мог контролировать это все. Даже мои родители, они говорили: Володь, ты, пожалуйста, мы же папа и мама твои. Я даже не замечал этого. Но в тот момент, когда я сказал: Иисус, будь моим Господом, Иисус, прости мои грехи, Дух Святой коснулся моего сердца. Я родился свыше. И Бог навсегда по сей день очистил меня от сквернословия. Через неделю Дух Святой так сильно наполнил меня. Через неделю я вспомнил, что я не курю. У каждого по-разному свой путь. Но я вам свидетельствую, что произошло со мной. Когда я был спасен, когда я родился от Его Духа, новое творение произвело освобождение внутри меня. Я был свободен от многих вещей в моей жизни. Многие идолы были разрушены в моей жизни. Многие идолы были разрушены в моей жизни. Это произошло без моего усилия. Поэтому исцеление, освобождение входит в подарочный пакет спасения. Аминь. Я просто хотел вам это сказать и доказать это вам.
Скажите мне, пожалуйста, есть ли Божья воля на то, чтобы каждый человек был спасен? Скажите мне, есть ли воля Божья на то, чтобы каждый человек на планете Земля был спасен от вечного ада, от проклятия? Откуда вы это знаете? Мы уже цитировали. Иоанна 3,16. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел вечную жизнь». 1 Тимофея 2. 1 Тимофея 2. 1 Тимофея 2. И я прочитаю с 4 по 6 стих. «Который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Ибо един Бог, один и посредник между Богом и людьми, человек Христос Иисус, предавший себя для искупления всех». Таково было в свое время свидетельство. Бог желает, чтобы все люди были спасены от проклятия, в которое входит смерть вечная, болезни, одержимость, различные негоразды в жизни людей. Это желание, воля Божья, чтобы люди были спасены. Так ведь? Скажите, всегда ли Бог желает спасать людей?